Магілёве амаль у цэнтры гора гуляў лось. Сахатага ноччу спачатку заўважылі на вуліцы якубоўскага на аўтастаянцы каля фабрыкі абутку, потым каля гаражнага масіву на касманаўтаў. Прыродахоўнікі адлавілі звера і адпусцілі ў лес. Спецыялісты ветстанца апыдзяліся лось здаровай. То есть он не больной, то есть нет никаких видимых повреждений, которые бы угрожали его здоровью. и вывезен в лесной массив в районе деревят тишовка. Они забледают к нам, потому что наверное по всей видимости они остаются одни. Есть, и поэтому они не совсем наверно знают что делать дальше был всегда при матери а сейчас остался один здесь много факторов которые влияет это могут быть и собаки могут быть и другие животные кто-то может напугал а может что-то потерял ориентировку У нас уже по второй или третий это случай в этом сезоне